Всем привет! Сегодня я хочу поговорить о такой грустной теме. Сейчас истребляют бездомных животных для какого-то матча. Я не совсем поняла, что, зачем. Ну, в общем, их просто истребляют. Они никак не мешают, я не понимаю, вот за что их убивают. Сейчас массовое убийство происходит животных бездомных, кошек, собак. Я тупо в шоке. За что их убивают? Я не понимаю этого. Для какого-то матча. Нужен нам такой матч? Не нужен. Нужен ли вообще этот матч дурацкий? Если истребляется столько животных. Столько животных погибают сейчас. Ну что за дебилизм? У меня тоже есть собаки. Их много у меня. 11 штук. Я их очень сильно люблю. И я помогаю каждым животным бездомным. Я покупаю корм. Я сама коплю деньги для этого. Я ни у кого не прошу их. Я коплю их. Иду кормить животных. Ну а здесь тупо жестокость выявляется. Я не знаю тупо, что сказать. Ну вот не знаю и все. Вот сейчас покажу свою собаку. Вот моя собака. Иди сюда. Вот моя собака, той-терьер. Ну вот она, малышка моя. Но за что убивают этих животных? У меня тоже есть кошки, собаки. И один раз мы нашли собаку, да, и мы ее тоже взяли. Это была такса. Вот моя кошка. Я вот не понимаю, для чего это вообще нужно. Я вот не понимаю. Я пришла со школы, смотрю в интернет, а там уже все говорят о этом массовом истреблении животных. Я тупо не понимаю, за что их так жестоко убивают. Они же не сами на улице, а их кто-то выбросил. Даже если родились щенки там, Анфиса, даже если щенки родились на улице, может быть, так родители их все равно оказались при помощи человека на улице. Я тупо не понимаю, за что. Ну, это для меня непонятно. Зачем их убивать? За что? Зачем это все? Они же никому не мешают. Это обычные животные. Их много. Я помогаю животным в приюте. Мы туда ездим с мамой. Я вот не знаю сейчас, что сказать. У меня шок. Я в шоке. Я не знаю, что говорить. Ну, для меня это просто шок. Вот шок и все. Шок и расстройство, что ли. Я не знаю, как это описать, эти чувства. Но это человек во всем виноват. Он же выбросил этого животного, а эти животные продолжали род. А если бы эти животные оказались дома, то им было бы хорошо. Их можно было кастрировать. Но зачем выбрасывать животное? Они ничего не сделали вам. А их выбросили.
Вот я смотрю, вот выхожу из подъезда, у нас там сидят кошки и, ну, в общем, много кошек. Они же не сами оказались ну, они же не сами там вышли откуда-то. Их человек принес. А потом уже все и поехал. Начали рождаться котята, их все становилось больше и больше. Ну, кто в этом виноват? Вот у меня есть одна любимая кошка, она напротив моего дома, Муся. У нее уже было 10 раз, ну, много раз, в общем. Я не знаю, сколько раз у нее были котята, но очень много раз. И у нее рождались много котят, обычно 5, 6, 7. Ну, и я не знаю, что сказать. Я просто в шоке от всего этого.